или понимал, что это еще неправильно, что происходит. И у меня был выбор, либо отключиться от этого, сказать, что это не моя война, либо сделать что-то. Вот я здесь. Два выстрела в голову одному, мгновение, два выстрела в голову другому. Два пидора убиты, два командира группы. Суки, горите в аду нахуй. Всего будет наказано. Это все. Неймовірна подія трапилася в смузі відповідальності одного з підрозділів Сил оборони України. На позицію цього підрозділу вийшов військовослужбовець армії агресора, але це був незвичайний Кацап, який вирішив прийняти єдине правильне рішення, здавшись полон силам оборони України і таким чином врятувавши собі життя. Ні, це був представник армії агресора, який свідомо вирішив долучитися до сил оборони України. Щоб прийти до нас не з порожніми руками, цей військовослужбовець вбив двох своїх командирів. І не просто вбив, а ще зняв усе це на відео. Отже, зараз ми поспілкуємося з цим бійцем, а також покажемо вам кадри, які він зняв. Представтесь, будь ласка. Я звати Олександр. 27 років родом у Сергійської області. Я... Чим займалися? Чим я займався, на гарде? Так. Я був таксистом. А как... Як ухвалили рішення доєднатися до армії Росії? армію Росії. Но изначально я хотел воевать на стороне Украины. И есть такое добровольческое подразделение, которое воюет на стороне Украины, Это называется Регион Свободы России. И я им написал, сказал о своем желании. И спустя какое-то время мы сошлись о том, что я подпишу контракт, а потом перейду в линии фронта и, фронт, и сдамся украинцам. Зараз ми про це таксист... Але скажіть мені, як таксист з Іркутської області хоче воювати на боці України? Хоче воювати на стороні України. Знаю, це завжди, з мабуть, так. Я лучше розумів, що таке справедливість, що таке правильно, що таке неправильно. Ну і думав своєю головою. Я розумів, що це ще неправильно, що відбувається. Хочу не хочу, але я все же участник происходящего действия фашистского. И у меня был выбор. Либо отключиться от від этого, сказать, что это не моя война, и сидеть так же, как и все. Либо сделать что-то. Вот здесь. Давайте чуть подробнее по... Давайте трохи детальніше щодо відправлення на завдання. Відправлення на задачу. Як усе відбувалося? Присиділа. Приставщили, що ми їдемо на задачу. Другой взвод прорядився дуже сильно. І мы пришли им на подмогу. А что было далее? У него вот выпала позиция, что я одновременно оказался двумя офицерами. И я понял, что пора действовать. Это хороший вариант. Я застрелил аккуратно этих офицеров, кто был, подобрался в нужный момент. Уничтожил их позицию и начал выбираться оттуда. твоя честь. Два пидора убиты. Два командира группы. Суки, горите воду нахуй. Дело в том, что я хочу прийти в регион уже, имея какое-то достижение. Так что, наверное, я, если вкратце дело в гордыне. Охотничий азарт. Как бы странно это я звучало по отношению к людям. Впрочем, Сами они украинцев людьми не считали, так что насколько они являются людьми, тоже вопрос. Опишите, как это произошло. Стрельба? Ну, сам процесс ликвидации. Два быстрого голову одному, мгновение два быстрого голову другому. Странное чувство. Это мгновение до того, как расстрелять этих козлов. Я Мешков на секунду. А потом я вспомнил одного слова, одного из этих питеров. Когда я его спросил, каково это убивать человека, он сказал... Не, я спросил его, что ты чувствовал, когда убивал людей. Он сказал, что людей не убивал. Это опытный командир, очень опытный. Вон его мозги размазаны, опытные. Он сказал, я людей не убивал. Я вспомнил его слова. И тогда все сомнения пропали. Сейчас немного волнительно, потому что мне придется через защитное гнездо идти. Вступать в бой как-то не хочется. Я пойду налегке. Взял с собой четыре магазина. Все разгрузил. Все лишнее. Так что, парни, увидимся на той стороне. У меня все было четко спланировано. Я выждал именно необходимый момент. Мы же дежурили по два часа. Я специально попросил себя, чтобы оказаться ну, в дежурстве в определенных промежуток времени. То есть, чтобы я смог потом вовремя выйти как раз ну, по времени, чтобы все было нормально у меня. Последняя запись на сегодня. Так, пикфорд с нура у меня нету. Быстрый подрыв мне не нужен. Так что сделаю импровизированный запал из бинтов. Да. Вот это все сгорит. Там внутри 5 пакетов гексикона и где-то 20 гранат. И патроны еще много патронов разных. Да. А еще вот что я нарисовал. Никто, конечно, этого не увидит. Но фактически я здесь был. Мы здесь были. Как вы просто настолько… Как вы, до речи, все так профессионально спланировали? Спланировали с… Интересно, кстати, мне кажется, в этом во многом сыграло роль то, что я много в компьютерные игры играл. То есть понимание уже есть, как лучше действовать, как лучше устранять. Ну, не в смысле, как лучше голову разносить людям, а в смысле, как тактически все это работает, стратегически, тактически. Тоже, момент, когда я выходил, во многом мне помогло вот, мышление, которое я взял из компьютерных игр. Так что все эти дураки, которые говорят о вреде компьютерных игр, могут заткнуться вообще в твоей матери. Так, я говорю, да, что последняя запись на сегодня. Вообще, так планирую изначально. Так. Но... Не, не могу не похвастатися. Зараз покажу. Так, ні не нету. Так, видно, не видно. Вон там дым била. Ви хто кто это сделал? а? Це я. Да. Подальші ваші дії. Як ви знали, куди йти? Я не знав, здається. Як усе відбувалося. Я шов как похолонути неїчо. или было четкое осознание, украинцы точно где-то на Западе. Я совершенно случайно вышел на их позиции. Я пошел, увидел окопы, понимаю, ага, русские так не копаются, слишком уж аккуратный и красивый окоп. И вижу бутылку воды, написано, типа, взрослый на Украине. Не знаю, правильно я сказал. Я пошел дальше, вижу блиндаж, слушаю там внутри генератор, что ли работает. И кричу внутрь, типа, есть ли тут кто? Китай есть И его будет. И спрашивал. Что украинец? Он не понимает. Говорит, В смысле, я украинец, я говорю, ты русский или украинец, он где украинец. Но ну, я уже прочитал у ну, на Китере написано там. военные войска, да, или как они называются правильно силы сегоднями, Я такой обрадовался гора гораздо плюс, ой, все наконец-то. Во многом. То, что мне помогало им пройти вот все эти дела, которые я делал за последние пару дней, это было осознание того, что я поступаю правильно. То есть, они искренне верят, что Украина является агрессором в этой войне. Mm -hmm. Но ну, это бред. Россия напала на Украину, но при этом Украина является агрессором. Как это получается так? Они искренне верят, что Украина должна проиграть и сдаться. То есть сначала они в начале войны говорили, что вот они должны проиграть, мы их сам возьмем. То есть сейчас они, когда понимают, что не вывозят уже, то хотя бы пускай сдастся на наших условиях. Про них нет мозгов у этих людей. Но если есть, они ими не пользуются. Что то хотите? что хочется до даты? Чтобы я могу добавить? Если будет наказано. Это все. どう